Иногда Бог закрывает двери. И мы стоим перед ними, стучим, просим, плачем, но они все равно остаются закрытыми. Это не потому, что Он хочет тебе зла, а потому, что за этой дверью ничего для тебя нет. Впереди есть другая, лучше, чем ты можешь себе представить. Просто сейчас твоя вера должна быть сильнее твоего страха. Да, пусть сейчас все идет не по твоему плану, но по плану Бога. И когда та новая дверь откроется, ты поймешь, почему старую нужно было закрыть.